Надеюсь, что это не квочка. Ну, посмотрим. Может быть, уже будет яйцо. И занятие. Ну, кушай, если хочешь. Забирать не буду в этот раз. Уже много лет содержу кур на даче. Приезжая к ним один раз в несколько дней. И все равно волнительно, когда приезжаю, переживаю, волнуюсь. Пока все хозяйство обойду, посмотрю, чтобы все было хорошо. И тогда уже продолжаю дальше работать. А пока не приеду, все равно переживаю, как они тут без меня. Хотя уже очень много лет содержу кур таким образом. Вместе с вами захожу сразу в третий вольер. Посмотреть на молодых курочек, как они тут без меня были. Так, идемте смотреть. Ага, смотрите, яйца первые есть. Смотрите, какие. Ломан Сэнди несет вот такие кремовые яйца. Видите, как важно. И я ни капельки не пожалела, что я купила эти две курочки. Потому что я сразу вижу, что эти курочки будут сразу нестись. Это большая редкость. В основном молодых курочек продают еще с неотросшим гребнем. И нужно еще ждать некоторый период для того, чтобы они занеслись. Ну а тут, когда я увидела такой гребешок, это просто надо сразу брать. Я вам показывала, я покупала уже Ломан Сэнди, и они у меня сразу яйцо не несли, потому что гребешка еще не было. Точно так же я вам показывала и легорнов, когда я брала. Я ждала, пока отрастет гребешок. Еще какой-то период кормила эту птицу. А так, чтобы уже была готовая молодая несушка, которая сразу, несмотря на стресс, снесет первые яйца, это бывает редкость. Вот поэтому я их и взяла. Некоторые написали, что это уже отработка с птицефабрики. Неужели вы не видите, что это молодая несушка? По ней видно и по состоянию лап, и по состоянию перьев. Я прекрасно знаю, как выглядит отработка с птицефабрик курочек-несушек. Это две большие разницы. Вот такая курочка и отработка. По ним сразу видно, что это молодая курочка. Этой курочке 5 месяцев. И вот такие красивые уже 2 яйца у нас есть. Ну, эти яйца я заберу, когда приду с ведром забирать. Сразу посмотрим бройлера. Смотрите, они выросли еще больше. Съели всю кормушку комбикорм. Еще одна кормушка есть, не знаю, сколько там еще осталось. Посмотрю сейчас вместе с вами, раз уже мы все по порядку смотрим. Вот такая птица. Растет у меня дальше. Подстилка, посмотрите, как ведет себя подстилка. Прекрасно. Эта птица содержится сама на даче. Этот бройлер растет на даче сам. Я наполняю бункерные кормушки, заполняю бак с водой и подается вода в чашечные поилки. Ну и должна быть хорошая подстилка. Подстилка, которая будет собирать помет, пока птица будет здесь на даче сама. Вот такие вот бройлеры уже у нас на... Сколько это им сегодня? Давайте посчитаем вместе. Им 49 дней. 49 суток вот этой птицы.
срочно нужно перестелить и добавить комбикорм, чтобы был непрерывный процесс поедания пищи. То есть птица-бройлер должна всегда кушать не по времени, а по желанию. Посмотрим, сколько комбикорма в этой кормушке. Ну, практически полная. Значит, на дне, пока меня здесь не было, они съели вот эту полностью всю кормушку. Ну, это и неплохо. Все, заходите, я пойду дальше смотреть и приду сейчас у вас убирать. Ой, какая пугливая курочка. Заходите, я буду убирать, у вас сейчас приду. Давайте, буду убирать, потом выйдете, еще погуляете. Заходим, заходим, заходим. Вот сюда. А ты выходи. Грамотейка пришла кушать комбикорм. Все, перестилаю сейчас подстилку. А потом буду заниматься всем остальным. Это делаю в первую очередь, когда приезжаю на дачу. Сразу убираю у бройлера. И заодно покажу вам сразу, сколько яиц снесли мне вот эти курочки. Этих курочек я покупала в этом году. Это молодые курочки. И вот сравните, это Легорн, а это Ломан Сэнди. Перышки. В перышках присутствуют черные перышки. И вот состояние курочки можно увидеть, что это молодая курочка. По ней видно и по лапкам, которые чистенькие, красивенькие, и по гребешку, и по состоянию перьев. Это видно, что это молодая курочка. Ну, показывай яйца. Покажем ваши яйца, которые вы снесли, пока меня не было на даче. Смотрите, полное гнездо. Вот это красота. Несмотря на то, что они грязные, ну и что, помоем. Зато посмотрите, сколько яиц снесли мои курочки. Здесь у меня легорный, одна фавероль и одна маран. Яиц марана не вижу, она отдыхает. Вот такие грязные яйца. Это у нас после дождя. Были ливни, я вам показывала, как залило вольер. Ничего страшного, все это моется. Вот такая красота. И вы видели по всем моим сборам яиц, я вам показывала, что эти курочки после покупки занеслись. А потом перестали нестись. Прошел какой-то период, я вам рассказывала, что переживать не нужно. Они будут нестись хорошо, они будут нестись всю зиму. Это так надо для молодой курочки. Она подкопит немножко сил, заложит яйцекладку и начнет нестись хорошо. Как раз количество бройлеров соответствует площади этого помещения, в котором они сейчас содержатся. 3 бройлера мы уже убрали. Осталось 8. И как раз сейчас вот в таком весе, в такой комплекции эта птица, что здесь им помещение прекрасно подходит. Видите, все свободно лежат, никто никому не мешает. И могут спокойно передвигаться. Иду смотреть, как тут мои шелковые курочки. Как тут у вас? Все нормально? Открою, посмотрю все, что у них тут происходит. Потому что вот так вот с двери теплицы ничего не видно, ничего не понятно. Надо все открывать и заходить и смотреть. Ой, увидел, да?
Увидел, что я приехала. Ой, ты мой хороший. Большой такой стал уже. Когда делаю обход, когда приезжаю, и вот такое нахожу. Это мне тоже не нравится. Но ничего не сделаешь. Это издержки содержания на расстоянии. И сейчас можете увидеть пол, когда я приезжаю, вот он в таком состоянии. Беру шпатель, лопату и все это убираю. Чисто там, где убирают. Это нормальное состояние курятника за несколько дней. И гнезда тоже нужно убрать. Когда я приезжаю, работы хватает. И в курятнике, и нужно убирать огород понемножку, потихоньку. Вот так вот выглядит курятник. Курочки приводят все в порядок, когда я уезжаю. А потом я приезжаю и начинаю наводить порядок свой. Хочу вам показать, что творится в гнездах. Смотрите, пока меня здесь не было. Видите? Вот такой ужас. Вот так вот куры приносят сюда грязь и мусор. И потом яйцо плохо скатывается и становится добычей какой-то курочки. Вот так вот. Все это обязательно перед своим отъездом отсюда я убираю, протираю и выметаю. Квочка. Квочку, когда я приезжаю, я выношу на улицу за пределы вольера. А когда уезжаю, опять сюда запускаю, и она сразу же бежит в гнезда. Вот такая она настырная. Практически уже, наверное, второй месяц морочит мне голову. Все, теперь чисто. Свежая красивая подстилка. Иду за комбикормом и добавляю кукурузки немножко. Кушают хорошо, с аппетитом. Подстилку использованную выношу на огород. Это будет наш урожай в следующем году. Вот такая ширина. Круглые. Это КОБ 500. Удобно уселся и кушает. Кормушку я на всякий случай подвязала, чтобы не перевернули. Потому что когда она уже вот такая почти пустая, то они могут ее опрокинуть. И весь оставшийся корм будет рассыпан. Мне очень нравится бройлер тем, что он очень аккуратно кушает. Потерь комбикорма нету даже 1%. Ничего не рассыпается, не разбрасывается. То есть все деньги, потраченные на покупку комбикорма, уходят с пользой. Вот такой вот корм. Гранула хорошая, держится, не рассыпается. И добавляю немножко кукурузы битой.
Я показывала, с какого дня я начинаю добавлять кукурузу. Это для того, чтобы тушка была желтенькая. И насыпаю в бункер. Давайте буду вам насыпать свеженькое. Кушают хорошо, молодцы. Увидел корм в ведре, оживился сразу. Тебе мало корма? У тебя везде, где ни повернись, корм. Ну, кушай, если хочешь. Не голодный. У бройлеров сделала все. И можно сюда больше не заглядывать. И не отвлекаться, а делать что-то другое. Эта работа сделана, и все, уже здесь все готово. И корм, и подстилка, и вода налита. Ну, правильно, закрыла. Уходить, а потом смотрю, а здесь же, пока я насыпала корм, вышла курочка. А ну-ка, заходи. Давай, заходи. Давай, давай. Давай, поворачивайся. Домой, домой. Домой заходим. Идем домой. Не наелась. И не нагулялась. Давай. Давай домой. Я закрываю. Все. Чуть не потерялась. Капусту я еще не убираю, но вот такую вот мелкую. И на той, которой много листьев, уже начинаю давать, потому что у меня капусты очень много, и мне нужно ее уже потихоньку скармливать. А тем более, что моим курочкам нужно что-то из сочных кормов оставлять на то время, пока я уезжаю. Поэтому буряки были, морковка была, картошка была. Теперь настало время капусты. Капусты я сажаю много, я вам рассказывала. Сажаю специально для того, чтобы зимой, всю зиму я могла свободно оставлять своим курочкам капусту. Тем более я еще вам рассказывала, что я капусту использую вместо воды для кур в морозы, когда замерзает вольер, а снег еще не выпал. Снега нет, воды нет. А капуста заменяет, хотя бы на некоторое время, пока я приеду, заменяет воду. Поэтому капусты сажаю очень много.
Капуста для кур — это не только еда и сочный корм, и витамины, но и занятия. Курочки работают, стараются, особенно в плохую погоду, не скучают. Вот так вот выглядит Ломан Сэнди в возрасте. Вот это Ломан Сэнди. И можете сравнить с теми курочками, которые я купила. И состояние лапок говорит о возрасте. И хвостик говорит о возрасте курочки. Молодые курочки пока боятся капусту, потому что они ее видят впервые в жизни. Вот так понемногу я приучаю кур кушать капусту. Капусту рву вместе со стволом для того, чтобы курочке удобнее было ее кушать. Ствол держится, и курочка может склевывать свободно капусту. Она не катается, не ездит по вольеру, а вот так вот лежит вместе с корнем и стволом. И еще собираю баклажаны. Сара. Обязательно посажу его в следующем году. И вот такие длинненькие. Смотрите, сколько их много еще. И еще цветут. Прополола грядку, и все, что прополола, все везу в курятник. Здесь куры переберут себе и выберут все, что им нужно. Ничего не пропадает. Даже в октябре идет прополка некоторых грядок. И куры себе выбирают. Есть листочки зеленые. Кое-что найдут. Пришла в курятник собрать яйца. Так, надеюсь, что это не квочка. Черная голошейка гуляет.
И тут сейчас будет яйцо. Ну, посмотрим. Посмотрим, сколько мои курочки снесли яиц. И собираю. Занималась обрезкой роз и поколола все руки. И теперь, наверное, вам неприятно будет и смотреть на сбор яиц. Руки розами поколола. Самое мое нелюбимое занятие — это обрезка роз. Особенно плетущихся. Ветки огромные. Все это срезаю. Ой, ой, какие. Я заметила, смотрите, какой формы яйца. Длинные, смотрите. Это видно, одна и та же курочка несла. Многие мне написали, что вот пока яиц немного, пока линька, можно кур обработать от глистов. Конечно, можно, и я как раз жду этот период, но, к сожалению, вольер весь мокрый. Пока мокрый вольер, после дождя пропаивать от глистов нежелательно, потому что куры будут пить из луж, а не лекарства. Как только просохнет весь вольер, конечно же, я это сделаю. Здесь одно. И тут тоже скоро будет яйцо. Где моя красавица спряталась? Вот она. Ну, давай яйцо. Я потом приду, когда соберу все яйца, зайду сюда. Может быть, уже будет яйцо. В третьем вольере. Ага, смотрите. Пока я ходила, еще добавилось одно яйцо. Молодцы! А пластиковое, смотрите, где валяется. Пластиковое отфутболили. Молодцы. Так, заберу у них сейчас яйца аккуратно. Они еще очень дикие. Они еще не привыкли. Поэтому, если сейчас вам на голову полетят куры, не пугайтесь. Но я попытаюсь это сделать максимально аккуратно. Ну вот это очень плохо, что ты сюда зашла. Выходи. Так, не делаем резких движений. Все делаем максимально плавно, потому что сейчас полетят куры на голову. Забираю яйца. Видите, когда я приехала, было 2. Тихо, тихо. А уже 3 яйца. Вот такие красивые яйца несут эти курочки. Кремовые. Размер, конечно, их еще молодых кур. Но они будут увеличиваться с каждым днем. Так. Забираю. И вот это пластиковое бросаю им в гнездо. Они, конечно, его удачно выбросят. Это я уже вижу. И когда птица только купленная, новая птица в хозяйстве, обращайте внимание на помет. Помет птицы говорит об очень многом. О состоянии курочки. Я вижу, помет хороший, поэтому волноваться не стоит. Все будет хорошо. Все, привыкайте ко мне. Вот так я буду заходить за яйцами. Не бойтесь. Бройлеры лежат. Все у них хорошо. Так, ну, соответственно, если здесь поднесли яйца, то и в этом гнезде тоже будет яиц, наверное, больше.
Пока я ходила, занималась другими делами, думаю, лигорны тоже поднесли яиц. Вот почему я люблю лигорнов. Сейчас я вам покажу. Это просто нереально. Пока я ходила туда-сюда, посмотрите, сколько уже яиц. Вот это да. Ну да, сразу видно. Смотрите, верхние чистенькие. Вот они, только-только снесенные, свежак. Свеженькие, смотрите, какие красивые, белые. Еще не успели запачкать. Вот когда есть такая возможность, когда куры есть еще отдельно отсаженные молодые курочки, то пропаивать от глистов это вообще проще простого. Один вольер пропаиваем, а во втором вольере кушаем яйца. А потом наоборот. Здесь пропаиваем, а в первом вольере кушаем яйца. Потому что я всегда вам рассказываю, после пропойки от глистов я яйца выбрасываю. Ого, а я не посчитала. Надо будет посмотреть по видео, посчитать. Интересно, сколько же тут было яиц. А я не посчитала. Как обычно, болтаю и не делаю то, что надо. Вот так вот. Молодцы. Вот поэтому я купила курочек лигорнов. И всегда рекомендую в хозяйстве пару курочек таких обязательно держать. Вот они, мои красавицы. Это молодые курочки, которых я купила весной. Пришла проверить, а яиц нету. Сейчас пойду в теплицу за яйцами, а сюда зайду посмотреть, не снесла ли вот эта курочка яйцо. Нет, ты еще сидишь? Нет, яйца пока нет. А, сюда пришла еще одна. Сюда вот еще кто пришел. Ну, значит, и здесь еще будет яйцо. Давайте вместе с вами зайдем к чубатому доминанту. Посмотрим, как они тут. Судя по помету на гнездах, уже проверяли гнезда. Это хорошо. Так, смотрим. Яйцо пластиковое. Здесь ничего. Здесь резиновое. Здесь у нас из газобетона. Яиц пока нет. Ну что, будем ожидать. Когда будут яйца, обязательно вам покажу. Зашла в теплицу. И будем проверять здесь гнезда. Так, гнездо номер 1. Здрасте. Гнездо номер 1 занято. Тогда посмотрим гнездо номер 2. Гнездо номер 2 практически тоже занято. Яиц я там не вижу. Значит, все шелковые курочки несутся в гнездо номер 1. Но мы умеем забирать яйца прямо из-под курочки. Так. 2. Ой, какие грязные. Грязные, грязные. Ой, сколько там. 4. А ну-ка. 5, 6. 6. И, судя по всему, будет еще 7. Да, я уберу тебя. А ну-ка, точно посмотрю. Нету. Значит, будет еще 7. Несется. У цыплят все нормально. Тепло. Отлично.
Да? Скажи. Яйца все собрала. Молодцы, курочки. Молодцы. Немного грязные из обычных гнезд. Но ничего, помоем. После дождя это нормально. Ну вот этот чубатый доминант, она уже должна нестись. У нее отрос гребешок. Еще, конечно, немножечко желательно больше. И уже становится яркий. И эта курочка начинает уже разговаривать. Квочку я выпускаю, как только приезжаю. Забираю ее с гнезда и выпускаю за пределы вольера. А сейчас хочу выпустить всех курочек. Ну что, пойдете гулять? Хотите гулять? Вот она, смотрите. Это старенькая Ломан Сэнди. Этих курочек тоже выпущу. Пусть идут гулять. Идите, идите гулять. Это лигорный с 3-го вольера.
Вот так выглядит курочка Ломан Сэнди в возрасте. И она совсем не похожа на те, которые я купила. Но когда я ее покупала, она была точно такая красивая, как те, которые у меня в третьем вольере. Но несмотря на то, что она уже в возрасте, но она очень хорошо несется. А вот такая Ломан Сэнди молодая. Здесь даже видно по хвостику, ходочкой, веером, перышко к перышку. И я, кстати, здесь могу поставить вам подсказочку сверху, ссылочку на видео, когда я покупала своих первых Ломан Сэнди. И как они выглядели, когда я их покупала. Когда выпускаю кур, конечно, они гребутся везде. Все цветы выгребают. Но уже осенью я не обращаю на это внимания. Как всегда осенью я вам показываю свои опята, которые растут у меня прямо во дворе под дровами. Здесь всегда сырость и очень хорошо они растут. Ящиком накрываю от кур и от котов, потому что могу выпустить кур и забыть закрыть, и они разгребут. Так уже у меня один раз было. И сейчас это все буду забирать домой. На одну сковородочку уже будет. И таких мест у меня во дворе как минимум 3. Конечно, эти опята у меня во дворе уничтожили сирень, 2 розы, калину. Это все те растения, под которыми образовалась вот такая грибница. И, естественно, эти деревья все пропали. Ну, а теперь буду аккуратно это все срезать по мере возможности. Может быть, где-то буду вот так вот выламывать. Потому что вот там внутри еще есть меленькие опята. Они подрастут. И если я ножом их задену, то они уже не вырастут. А так я могу только забрать крупные. Пахнет сразу грибами. Ой, вам не передать. Как сразу запахло грибами вкусно. Все собираю. И потом вам покажу, сколько мне удалось собрать. Ну, вот так вот, видите? А вот эти маленькие еще подрастут на следующий раз. И вот эти маленькие я тоже забирать не буду в этот раз. Только те, которые побольше. И вот эти. Собираю грибы, обламываю. Потом случайно убираю эту миску. И смотрите, что я чуть не прозевала. А тут еще вот такая семейка. И, наверное, вот здесь еще вылезет. Вот так вот.
было прикрыто травой. Ну, здесь травой специально прикрываю летом, для того, чтобы не пересыхал грунт, а тем более этим летом у нас была засуха, дождей вообще не было, и это место специально раз в неделю поливали, потому что я знаю, что здесь грибница. Ну вот, получилась у меня вот такая миска. Я их отвариваю в 2 водах, а потом обжариваю с луком. И готовлю с них или пасту, или же пюре. Очень вкусно получается. И вот так вот я накрываю эту грибницу ящиками. И она дальше там растет. Маленькие остались грибочки. И к следующему моему приезду, я думаю, что будет не меньше вот такой миски. В этом месте росла калина. В этом году, конечно, грибница небольшая, потому что летом была засуха, но все равно есть. И еще вот эти срежу. И вот здесь тоже росла калина. Вот, видите, еще пенек даже остался. Вот. И это тоже можно срезать. Потому что к следующему моему приезду они перерастут. Это место роста моей калины. Ну и здесь крапиву выращиваю для цыплят, для кур. И сушу на зиму. Всю крапиву сорвала и отнесла сушить. На зиму для кур будут витамины. Крапиву сушите чем побольше для зимы, для яиц. Теперь хорошо видно мою сортовую калину. Это очень была крупная. Я такой калины больше никогда не встречала. Очень жалко, конечно. Очень большие гроздья были, она сама ягода крупная. Вот так грибница опять портит дерево. Лезет уже к грибам. Слизни лезут портить грибы. Здесь можно и ножом, и можно вот так выламывать. Они легко выламываются. И уже посмотрите, сколько слизней сидит. Это все съедает гриб. Вот так они начинают возле корешка съедать гриб и ползут по всему грибу. Поэтому быстренько забираю грибы. И еще вот столько получилось. Конечно, меньше, чем все годы. Но учитывая, что за все лето не было ни единого дождя, то это еще и хорошо. Я думала, что их вообще не будет в этом году. Вот такие красивые. У меня еще немного есть сена. Это то, что надо для индюков. Как раз вот это сено, они хорошо все это скушают. Я им оставлю это в вольере. Все это как раз им в теплицу отвезу, и они будут это все кушать. Они прекрасно кушают солому. А вот такое сено с удовольствием будут кушать.
Если индюки с удовольствием кушают и солому, в ней попадается и вот такая зеленая трава, но они вот так вот съедают. Я очень много регулярно здесь им оставляю в этих 2 ящиках. И приезжаю, соломы нет совершенно. Они все это кушают. Значит, им это необходимо. Поэтому всегда оставляю солому. Ну, а сегодня еще и вот такое вот сено. Оно, конечно, не самого хорошего качества. Это уже последнее и немножко замоченное дождем. Ничего страшного, индюки все это переработают. Смотрите, как хорошо, когда посадить укропчик второй раз. Вот такая небольшая грядочка у меня. Просто одна полоска. И вот такой молоденький, красивый укропчик можно нарвать осенью. Пахнет он очень ароматный, даже ароматнее, чем весной. И небольшая грядочка петрушки. Тоже всегда можно нарвать вот такую зелень. Много не надо. Буквально 1,5 метра грядки хватает на все лето, на осень и даже еще ранней весной. Как только сойдет снег, здесь можно будет нарвать петрушку. А укроп я посеяла где-то в конце июля. И вот сейчас такой хороший, отличный укропчик в октябре месяце. Цыплята Амираукана растут. Смотрите, какие они уже большие. Я все-таки поставила им еще одну кормушку. И чтобы они ее не опрокидывали, я ее привязала. Стяжками прихватила. Боитесь, да, мои хорошие? Огромные уже такие. Смотрите, какие большие. Вот какой большой уже. Боятся, потому что людей они не видят. Они тоже живут у меня на даче сами. В брудере в этом сидят. Подогрев брудера у меня здесь отключен. Включена только вот такая вот лампочка экономка. И поставлена она в очень слабенький режим. Это делается для того, чтобы не было расклева у цыплят. И чтобы они меньше дрались. Вот сейчас я вам покажу, какой здесь максимальный свет. И вы сразу увидите, как птица реагирует на яркий свет. Смотрите. Вот, я делаю яркий свет. Это они успокоились. А когда я так делала, они начинали бегать по брудеру. Уже они обросли пером. Им уже тепло. Тем более, что брудер находится у меня в доме, в помещении. Здесь тепло. Поэтому обогрев брудера я отключила. Делаю им потише свет. Здесь стоит диммер. Можно сделать вот такой вот свет. Такой свет более приятный для цыплят. Главное, чтобы они видели корм и воду.
очень быстро растут, несмотря на то, что это осень. Это цыплята осенние. Цыплятам становится тесно в брудере, и нужно что-то придумывать. Что-то думать, куда их и как их определять, чтобы им было попросторней. Жду, когда все зайдут. Ну, заводи их уже, Петя. Хватит гулять, уже потемнело. Практически все зашли. Вот осталась одна группка. Траву кушать уже темно, они уже траву не видят, но и заходить не заходят. Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.